Witajcie, witajcie serdecznie na kanale wideo Людмила Цыганкова. Давно już не виделись, я не робила фільміки, отважила. Мяла вену, писала bardzo dużo ікон, малювала образи. Дзісі хочу представити не ікона, а образ, образ святий. Сикстинская Мадонна, Мадонна Сикстинска з дитёнком. По Рафаэлю. Образ, написанный олейными фарбами, на плутне 50 на 70. Шкода, что монитор не может показать колер фарб, который снеет в реалю. Образ в реалю барза цикавый. На образе представлена матка боска с детенком. Матка боска с покорой, с умилением. Чима на ренках свое детско. І ве, вже повинна афірувати його люди. Але всіка єдна на тважі покора. Мадонна Сикстинская. Pogadamy o życiu, pogadamy dzisiaj, jak zakręcać siebie, jak pobudzić siebie. To przede wszystkim dotyczy tych ludzi, którzy już mają jakiś tam wiek i niestety gospodarka hormonalna nie tak pracuje, jak powinna. I my powinni sami siebie wytwarzać tą adrenalinę, pobudzać te hormony, na ile to możliwe, tworzyć życie, które istnieje koło nas, ciekawsze, efektowniejsze. Ja już mówiła, przede wszystkim to zajęcie twórczością. Twórczość daje człowieku zdrowie, daje sens życia, daje zadowolenie z tego życia. Także, moi drogi, старайтесь каждого дня, навык, когда вы есть, вы на эмритуже, альбо не маете працы, але всё едно, обудились и помыслите, что я могу сделать цикавего для себя, для своего жития дзіші. Поставьте перед собой якісь цель и спробуйте его реализовать. Поставьте перед собой незвыклые мажения, которые выдаются не до реализования. Але зачните будовать то мажение в житю. Ниц неведомо, можно всё осёнгнуть, даже и навыть, и в старшем веку. Поводзенье жить вам. Всёго доброго. До пшоду. До видзения.